Бисмилля, алхамдулилля, салату ассаламу аля расулилля, ва аля али асхаби ман вала амма ба'д. Говорит тафсиру сурати ан-Нас, разъяснение суры ан-Нас. Так, что касается количества аятов этой суры, то в мусхафе Макки, а также в мусхафе Аш-Шами принято то, что эта сура состоит из 7 аятов. Что касается остальных свитков, остальных мусхафов, то в них принято то, что эта сура состоит из 6 аятов. Говорит: «Вал qawl фиха амаккия аммадания, кал qawl фи сурати аль-Фалак». Что касается слова о том, является ли эта сура мекканской или же она является мединской, то разногласие в ней подобно тому, какое имеется относительно суры аль-Фалак. Ва тақаддама аннаха мадания аля ар-раджих. И ранее мы уже говорили о том, что более верное мнение то, что эта сура, то есть сура ан-Нас, так же как сура аль-Фалак, является мединской, по более верному мнению. والكلام على فضائلها وما قيل في سبب نزولها تقدم في سورة الفلق. И то же самое, что касается достоинств этой суры, сура ан-Нас, а также того, есть ли относительно этой суры какая-либо причина ниспослания. Речь об этом также шла, когда мы разбирали суру аль-Фалак. Говорили о том, что достоинств этой суры довольно много, то есть говорили о том, что хадисы обычно приходят относительно достоинств как суры Фалак, так и суры Нас вместе, в паре, что называется. Что касается причины ниспослания, то указывали на то, что не установлено какого-либо достоверного хадиса относительно причин ниспослания суры аль-Фалак или суры ан-Нас. Говорит Всевышний Аллах Субхану ва Тааля в первом аяте этой великой суры: «Куль а'удhu би раббин нас, маликин нас, илахин нас». Говорит Всевышний Аллах Субхану ва Тааля в первых аятах этой великой суры: «Куль а'удhu би раббин нас, маликин нас, илахин нас». يقول الله تعالى ذكره لنبيه صلى الله عليه وسلم: قل يا محمد أعوذ أي أستجير وألتجئ وأعتصم برب الناس ومالكهم وإلههم. То есть эти аяты означают: скажи, я ищу прибежище у Господа людей, у властелина людей, у божества людей, или по-другому у Бога людей. То есть Всевышний Аллах Субхану ва Тааля приказывает своему пророку сказать: «Коль я Мухаммад», скажи, о Мухаммад, а'удhu, то есть астаджиру, альтаджиу, а'тасиму, то есть я ищу прибежище, ищу защиты, бираббин нас, у кого? У Господа людей, а также у их малик, у их властелина, у их царя, у илахихим, и их божества. То есть Всевышний Аллах Субхану ва Тааля является как Господом людей, так и царем людей, властелином, то есть так и Богом людей, божеством. فإن قيل لماذا خص ربوبيته للناس وملكه لهم وبأنه إلههم مع أنه رب سائر الخلق ومليكهم وإلههم. Говорит, если же кто-то спросит нас, почему Всевышний Аллах Субхану ва Тааля выделил в этих аятах именно людей и сказал то, что Он является Господом людей, царем людей и Богом людей, вместе с тем, что Всевышний Аллах Субхану ва Тааля является Господом и властелином и божеством всего этого, то есть всего, что сотворено, всего, что на небесах и на земле. Так почему Всевышний Аллах Субхану ва Тааля выделил именно людей в данном случае? Кама каля субхана, ведь в других аятах Всевышний Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Альхамдулиллахи раббил алямин», хвала Аллаху, Господу миров. Не говорит просто Господу людей, говорит Господу миров. Вакаля, также Всевышний сказал: «Валилляхи мульку самавати валь ард ва ма бейнахума», и Аллаху принадлежит власть или владение небес и земли и того, что между ними. Вакаля также сказал: «Ва аллази фис самаи илях ва фил арди илях», Он тот, который является на небесах божеством и на земле божеством. То есть его божественность распространяется как на небеса, так и на землю. Уджиба алей биджавабейн. Обладатели знания ответили на это вопрошание двумя ответами. Аль-Ауаль, первый ответ: «Анна лафзат ан-Нас ма'хуза мин ан-Навас, ва хуа аль-харака валь-иттираб, кама фил канус аль-Мухит». Сказали то, что слово ан-Нас в этих аятах, «Куль а'удhu би раббин нас, маликин нас, илахин нас», во всех них повторяется слово ан-Нас. Некоторые из ученых, как это приходит в канус аль-Мухит, указано на то, что слово ан-Нас взято от слова ан-Навас, что в переводе означает аль-харака валь-иттираб, то есть движение и переворачивание. То есть когда предмет или объект не является застывшим, не является неподвижным, но двигается, совершает определенные движения, переворачивания и так далее. Фаешмиль аль-инс валь-джин ва гайрихима. И, исходя из этого, получается, что под словом «нас» не имеется в виду лишь люди, но подразумеваются уже как люди, так и джинны и даже другие творения. То есть любые творения, которые совершают какое-либо движение. Значит, берется из первого ответа обладателя знания, что «Куль а'удhu би раббин нас», скажи, я ищу прибежище у Господа нас. Под «нас» не имеется в виду кто? Только лишь люди, только лишь сыновья Адама. Но имеется в виду кто? Имеется в виду как люди, так и джинны и все остальные творения, которые подвержены движению, то есть которые совершают движение, переворачиваются и так далее. Это первый ответ. Исходя из него получается то, что Всевышний Аллах Субхану ва Тааля в этом аяте не выделил именно людей, но выделил все, что подлежит движению, что подвержено движению. Ат-Тани, и второй ответ, и вот этот вот второй ответ кажется наиболее верным. «Лянна инс муаззамун мукаррамун», то, что Всевышний Аллах Субхану ва Тааля выделил в этих аятах именно людей. Почему? Потому что они возвеличены, и
им оказан почет в качестве творений. То есть человек, как творение, возвеличен Всевышним Аллахом Субхану ва Тааля и почтен им. Кама каля Тааля, как сказал Всевышний, «Валакад каррамна бани Адам». Мы почтили сыновей Адама, мы возвеличили сыновей Адама. «Вахамальнахум фил барри валь бахр». Мы носим их как на суше, так и в море. То есть имеется в виду, мы даем им передвигаться как на суше, так и в море. «Варазакнахум минат таyyибат». То есть и мы наделяем их минат таyyибат различными благами. «Валянналь амбия минхум». А также потому, что пророки именно из людей. «Валь кутур унзилят алейхим». А также книги, в первую очередь, были ниспосланы кому? Именно людям. «Валь хитаб муаджах илейхим иптидаан валлаху алям». И то, что обращение Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля в священных писаниях через его пророков и посланников направляется в первую очередь именно к людям, и только уже потом к джиннам. И именно из людей пророки. Как мы говорили ранее, среди джиннов нет пророков, но среди них есть только кто? Нузур. Среди них нет пророков и посланников, но среди них есть нузур, то есть предостерегающий, цель которых и миссия которых была предостерегать, то есть брать знания и перенимать его от пророков и посланников, а затем возвращаться к своим народам и предостерегать их от зла, от заблуждений и тому подобное. Аллаху алям, и одному Аллаху лучше известно. Так, значит, что мы поняли отсюда? Первый момент полезный, почему Всевышний Аллах Субхану ва Тааля выделил в этих аятах именно нас, именно людей. На это мы сказали у обладателей знания два ответа. Первый ответ заключается в том, что под словом «нас» в данных аятах не имеется в виду людей, но имеется в виду каждый объект, каждое творение, которое двигается. А второй ответ заключается в том, что в этих аятах имеется в виду именно люди, и Всевышний Аллах Субхану ва Тааля выделил их, людей, потому что люди являются наиболее почетным творением для Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, наиболее возвеличенным им. Так что даже Всевышний Аллах Субхану ва Тааля приказал ангелам поклониться человеку после того, как он его создал. И также именно из людей пророки и посланники, к ним были ниспосланы книги в первую очередь, и именно к ним направлено обращение Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля в его священных писаниях также в первую очередь. Говорит следующий полезный момент, который берется из этой суры. Говорит, эти три аята, первые три аята из этой суры, Сура ан-Нас, включают в себя три великих атрибута Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Аль-Уля, первый из них, ар-рубубия, его господство над творениями, над людьми. Аль-Сани, аль-Мульк, второй атрибут Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, который упоминается в этих аятах, аль-Мульк, его владение, то, что он является властелином. Аль-Талиса, и третий атрибут, аль-Иляхия, это божественность, то, что Всевышний Аллах Субхану ва Тааля обладает божественностью над творениями. Хватит салят ас-сифат, далилун сарих, аль-Тагайр, бейна маками ар-рубубия, валь-Мульк, валь-Улухия. Говорит, здесь важный момент, то, что вот эти вот три аята являются явным доводом, который указывает на то, что между этими понятиями есть разница. Господство — это не то же самое, что божественность. И господство и божественность — это не то же самое, что аль-Мульк, то есть владение. وهو رد على الصوفية ومن سلك مسلكهم المنكرين لقول أهل السنة والجماعة في تقسيم التوحيد لثلاثة أقسام ربوبية وألوهية وأسماء الصفات. Говорит в этих аятах опровержение суфиям, а также тем, которые пошли по их пути и стали порицать ахль сунна валь джамаа, приверженцев сунны и единой общины, которые указывают на то, что ат-таухид, то есть единобожие, делится на три части, делится на три вида. Рубубия, ва улюхия, ва усма суфат. То есть единобожие в господстве, единобожие в божественности и единобожие в чем? В именах и атрибутах. Божественность берется из слова «иля ин-нас». Что касается господства, то берется из слова «бироббин нас». Что касается асма сифат, имен и атрибутов, то это берется откуда? Из слова «малик ин-нас», властелин людей. Говорит, وَقَدْ دَلَّتِ الْأَدِلَّ عَلَى ذَلِكَ مِنْهَا هَذِهِ الْآيَاتِ الثَّلَاث. Говорит, и большое количество аятов и доводов указывают на верность этого деления единобожия, которые делятся на три вида. Говорит, из этих доводов вот эти вот три аята сура ан-Нас, ва сура аль-Фатиха, а также сура аль-Фатиха. Всевышний Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Альхамду лилляхи раббил алямин», хвала Аллаху, Господу миров. Ар-Рахман ар-Рахим, милостивому, милосердному. Говорит альхамду лилля, хвала Аллаху. Слово Аллах в этом аяте альхамду лилля указывает на что? На божественность. Альхамду лилляхи раббил алямин, Господу миров, это указывает на его господство. Ар-Рахман ар-Рахим, это упоминание некоторых из имен Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Малик яумиддин, царя судного дня, это упоминание чего? Упоминание некоторых из атрибутов Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. То есть сура аль-Фатиха указывает нам на что? Указывает также на вот эти вот три вида единобожия, на которые оно делится. Вакулю Тааля фи сурати Марьям, и также слова Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля в суре Марьям, где Всевышний сказал: «Раббус самавати валь ард ва ма бейнахума», он является Господом небес и земли, ва ма бейнахума, и того, что между ними, фа'будху, поклоняйся же ему, вастабир ли ибадати, и проявляй терпение при
поклонении ему. «Халь та'аляму лаху самия», знаешь ли ты кого-либо, кто равен ему в имени, или знаешь ли ты кого-либо подобного ему? В этом указание на господство. «Раббус самавати валь ард ва ма байнахума», Господь небес и земли и того, что между ними. Это указывает на господство Всевышнего Аллаха субхану ва тааля. «Фа'будху вастабир ля ибадати», поклоняйся же ему и проявляй терпение при поклонении ему. Это указывает на божественность Всевышнего Аллаха субхану ва тааля. Потому что люди поклоняются Всевышнему Аллаху субхану ва тааля. Почему? Что он обладает божественностью, обладает правом на это поклонение. «Халь та'аляму лаху самия», знаешь ли ты кого-либо равного ему в именах, или в чем равного ему в общем. Это указание также на что? Это уже указание на имена и на атрибуты. Значит, с этим вопросом, иншаллах, разобрались. То, что сура ан-Нас, точнее первые ее 3 аята, указывают на верность слова ахлюс-сунна валь-джамаа, приверженцев сунны единой общины, в том, что единобожие делится на 3 вида: в господстве, в божественности, а также в именах и атрибутах. Теперь следующий важный момент. Аллах азза ва джаль закара хази сифат ас-салас ва амара набийяху саллаллаху алейхи вассалям ан яста'иза биха танбиха. Говорит, обрати внимание, Всевышний Аллах субхану ва тааля упомянул вот эти вот 3 атрибута свои. То, что Всевышний Аллах субхану ва тааля является Господом людей и их властелином, а также их божеством, то есть их Богом. Зачем Всевышний Аллах субхану ва тааля упомянул именно эти 3 атрибута и приказал пророку саллаллаху алейхи вассалям искать прибежище у Всевышнего Аллаха субхану ва тааля, который обладает этими 3 атрибутами? Говорит, танбихан – это в качестве напоминания и в качестве обращения внимания на то, или аннаху раббун нас ва ин азаму, то, что он является Господом людей, насколько бы великими эти люди не были. То есть, если мы видим какой-либо великий народ, могущественный народ на земле, или каких-либо могущественных людей на земле, отдельных каких-то личностей, все равно Всевышний Аллах субхану ва тааля является их Господом, насколько бы велики они ни были. А также то, что он является их царем и их властелином, чем бы они ни владели. Какими бы владениями эти люди не обладали, их истинным царем и владельцем является кто? Является Всевышний Аллах субхану ва тааля. Поэтому эти люди, хоть и являются на сегодняшний день царями, властелинами, в том смысле, что владеют государствами, владеют территориями, владеют имуществом, владеют и тому подобное, несмотря на это, Всевышний Аллах субхану ва тааля говорит, «Маликин нас», он является владельцем людей. Они, эти люди, чем бы они ни владели, являются владением Всевышнего Аллаха субхану ва тааля. И Аллах субхану ва тааля в конечном итоге владеет всеми ими. И то, что он является их божеством, даже если они совершают многобожие, и даже если они предают ему сотоварищей кого-либо иного. Этот момент очень важный. Значит, Всевышний Аллах субхану ва тааля говорит, «Куль а'узу би раббин нас», скажи, я ищу прибежище у Господа людей. Почему? Потому что какими бы господами эти люди ни были, и чем бы они ни владели, какая бы власть у них ни была, и какими бы великими они ни были, все равно над ними их Господь Всевышний Аллах субхану ва тааля. Маликин нас, властелина людей, царя людей. Почему? Потому что эти люди, чем бы ни владели, где бы ни царствовали, и как бы широко ни было их владение, все равно в конечном итоге ими всеми владеет Всевышний Аллах субхану ва тааля. И именно он их конечный властелин. То есть и божества людей, и Бога людей. Это указывает на то, что даже если ты видишь, что эти люди совершают многобожие, предают Всевышнему Аллаху субхану ва тааля сотоварищей в поклонении, не подчиняются ему, ослушаются его и так далее, все равно Всевышний Аллах субхану ва тааля остается их Богом и остается обладающим божественностью над людьми. Хотят они этого или не хотят, желают они этого или не желают, подчиняются они Всевышнему Аллаху субхану ва тааля или нет. Кама каля тааля, как сказал Всевышний, «Лиманиль мульку льем, лилляхи львахи аль-кахар». Кому принадлежит владение сегодня? Одному Аллаху аль-кахар, то есть подавляющему. Обратите внимание, это Всевышний Аллах субхану ва тааля скажет в судный день, тогда, когда уже никто не сможет противостоять Всевышнему Аллаху субхану ва тааля и заявлять о своем владении, о своей власти, царстве и тому подобное. Вакали также Всевышний Аллах субхану ва тааля сказал, «Ин куллю ман фис самавати валь ард илля атир рахмани абда». Каждый, кто на небесах и на земле, придет ко Всевышнему Аллаху субхану ва тааля, придет к милостивому, не иначе как рабу. «Фаидакан Аллаху лаху рубубия валь мульк валь улюхия аль мутлака». فَلْيَسْتَعِذْ بِرُبُوبِيَّتِهِ وَمُلْكِهِ وَأُلُوهِيَّتِهِ مِنْ شَرِّ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ. Говорит, и раз мы поняли то, что Всевышний Аллах субхану ва тааля обладает абсолютным господством и владением, а также божественностью, то отсюда понимается, что необходимо искать прибежище и защиты именно у него, именно у Всевышнего Аллаха субхану ва тааля, посредством его господства, посредством его владения и посредством его божественности. مِنْ شَرِّ الْخَلْقِ كُلِّهِمْ. От чего мы ищем прибежище у Всевышнего Аллаха субхану ва тааля? От зла всех творений, от зла всякого творения, в котором есть зло. Кабирихим, усагирихим, будь то великим это творение или ничтожным. Уаджиннихим, уинсихим, будь то это джин или люди. Уахайванихим, уагиридалик, или же будь это животные и тому подобное. То есть, каким бы творением не было это творение, в котором есть что-то из зла, мы ищем прибежище у Всевышнего Аллаха субхану ва тааля от этого творения. Потому что Всевышний Аллах субхану ва тааля обладает господством, владением и божественностью. Говорит, мин шаррил васвасил ханнас. От чего мы просим
защиты у Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля в этой суре. Мин шаррил васвасил ханнас. Далее Всевышний Аллах Субхану ва Тааля говорит, от чего мы ищем прибежище у Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, Господа людей, царя людей и божества людей. От зла наущающего и отступающего. Что это означает наущающего, отступающего? يعني من شر الشيطان الذي يوسوس حين الغفلة ويخنس حين ذكر الله واليقظة. Здесь необходимо указать на то, что есть различные мнения относительно смысла этого аята. Скажем вначале так. То есть имеется в виду от зла шайтана, который наущает людям тогда, когда они находятся в забвении и забывают о Всевышнем Аллахе Субхану ва Тааля. Он вмешивается в их сердца и начинает наущать им. И в свою очередь он отступает тогда, когда люди поминают Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля и находятся в яқаза, то есть не находятся в забвении, находятся в бодрствовании и в трезвом состоянии духа и разума, то есть помнят о Всевышнем Аллахе Субхану ва Тааля и отдают себе отчет о том, что их врагом является шайтан и что необходимо от него защищаться и не подпускать его к себе. Значит, что получилось? Смотри. Что значит аль-васвас в этом аяте? Мин шарри, понятно, от зла. От всякого зла, кого? Аль-васвасиль ханнас. Что такое аль-васвасиль ханнас? Говорит аль-васвас, ай мин шарри диль васвас. Имеется в виду от зла, обладающего васвасом, обладающего наущением. Фахудиф аль-мудав. Поэтому здесь удалено одно из слов, то есть из-за чего? Из-за того, что оно и так понятно. Мин шарри васвасиль ханнас. Здесь по слову васвас не имеется в виду сами наущения. То есть кто-то может перевести от зла наущений ханнаса. Нет, здесь по слову васвас не имеется в виду наущение, но имеется в виду сам наущающий, то есть искуситель, сам шайтан, сам дьявол. Видишь, слово аль-васвас приходит с фатхи над вау. Аль-васвас. Аль-васвас с фатхи над вау, говорит, означает аль-исм, то есть имя существительное, действующее лицо. Аль-муасвис, то есть тот, кто научает. Говорит, а если приходит с касрой, если бы было мин шаррил висвасиль ханнас, вот если бы было уисвас, то в этом случае слово уисвас означало бы сами наущения. То есть разница же есть. Одно дело сказать, я ищу защиту у Господа людей, у царя людей, у божества людей, от зла наущений ханнаса. Или же сказать, от зла наущающего ханнаса. Разница между наущающим и между самими наущениями. Так вот, в этой суре говорит слово аль-васвас, если приходит с фатхой, аль-васвас, то это означает сам наущающий, непосредственно действующее лицо, объект, то есть кто? Шайтан. Если же бы мы сказали аль-висвас, то это было бы что? Означало бы это слово уже сами наущения. Но в данном случае аль-васвас приходит с фатхой, поэтому это означает тот, кто наущает. Говорит валь-васваса, а что такое вообще васваса? То есть само по себе васваса. Хия хадис ан-Нас. Это то, что у человека происходит в его сердце из разговоров, из мыслей. Маюлка фиха мин ал-аухам ват тахайюлат аллати ла хакиката лаха. То, что бросается в сердце человека из различных аухам ват тахайюлат, то есть из различных образов, представлений, из различных мыслей, которые не обладают действительностью. В том смысле, что они, возможно, не материализованы в действительности, в реальности, но происходят лишь в сердце, когда человек представляет себе различные образы и тому подобное. Но и здесь необходимо указать на то, что шайтан подходит к человеку зачастую в образе советчика. Анна канал сахан амин, я тебе верный советчик. Почему? Говорит, что, субханаллах, ты не взял вуду должным образом. Возьми малое омовение должным образом, иначе Всевышний Аллах Субхану ва Тааля не примет от тебя ни омовение, ни твою молитву. У тебя остался локоть непомытым, у тебя на твоем лице осталось небольшое пятно, которое не дотронулась вода и так далее. И наущает человека с этой стороны. То есть не говорит ему, иди греши, соверши грех, сделай так, сделай дурное. Но чаще всего или зачастую шайтан подходит именно со стороны поклонения. Говорит, ты не совершил малого омовения должным образом. Или говорит, ты уверен, что ты сказал такбир? Бывает же такое, то есть иногда бывает, стоишь в ряду в намазе, и какой-либо человек по 2 раза делает такбир в каждом движении. Уходит на земной поклон, говорит Аллаху Акбар. И когда уже уйдет в земной поклон, еще раз говорит Аллаху Акбар. Зачем 2 раза произнес, брат? Говорит, мне приходит мысль, что я не произнес в 1-й раз. У меня начинаются сомнения, произнес ли я такбир в 1-й раз. Поэтому он произносит на всякий случай во 2-й раз. И так весь намаз. Почему? Потому что шайтан приходит к нему и наущает. Ты уверен, что ты произнес такбир? Если ты не произнесешь такбир, твой намаз недействительный, твой намаз такой-то, Всевышний Аллах Субхану ва Тааля не примет от тебя намаз. Произнеси на всякий случай во 2-й раз. И так далее. И мучит человека, чтобы он отвлекался в намазе и совершал лишние движения и лишние слова в намазе. Или же приходит к нему и говорит, вот сейчас ты прочитал слово Фатиха. Субханаллах, а знаешь ли ты то, что тот, кто прочитает суру Фатиха неверным образом, то эта сура не зачитается ему, и, соответственно, не зачитается ему весь намаз, потому что в хадисе сказано, нет намаза у того, кто не прочитал мать Писания, то есть у кого Фатиху. Прочитай должным образом. Такой-то аят, ты не высказал каждую букву из этого аята должным образом, эта сура не засчитывается тебе. И затем человек читает суру Фатиха заново, в 3-й раз, в 4-й раз и так далее. Бывает такое, то, что человек может брать малое омовение час,
или 2 часа. Берет малое омовение, начиная с первого намаза до второго намаза. То есть все это время между намазами не может взять омовение, потому что его постоянно приходит к нему наущение. И здесь лечением из этого, одним из лечений из этого является то, что человек должен помнить о словах Всевышнего Аллаха: «Валя юкаллифуллаху нафсан илля вус'аха». Всевышний Аллах Субхану ва Тааля не накладывает на душу человека, кроме того, на что она способна. Это, иншаллах, поняли. Говорит: «Валь васвас фил аяху шайтан». Говорит, слово аль-васвас в этом аяте, это и есть шайтан. То есть речь идет о самом шайтане. Фабата ан ибн Аббас. Это мнение пришло в установленной форме от Ибн Аббаса, а также от Муджахида, от Катады, от Мукатиля, а также от Ибн Зейда. Вакиля ибн ли Иблис. Некоторые же сказали, здесь имеется в виду сын Иблиса. Руя ан Вахб ибн Мунаббих аль-Ахбари. Это мнение передается с неустановленным иснадом от Вахба ибн Мунаббих аль-Ахбари фи киссатин тауиля. В длинной истории, валя далиля алейха сахих. Но это мнение не подтверждается достоверным доводом. Балихи миналь исраилият аль-гариба аль-мункара. Более того, это является одним из исраилиятов, то есть из тех рассказов, которые приходят в передачах иудеев или в передачах людей Писания. И этот рассказ является каким? Является отвергаемым, является недостоверным. А значит, что у нас получилось? Что касается слова аль-васвас в этом аяте. Мин шаррил васвас аль-ханнас. Что такое аль-васвас? Не имеется в виду наущение, но имеется в виду сам наущающий, то есть шайтан. Это мнение является достоверным. И второе мнение, то, что под васвас имеется в виду кто? Имеется в виду сын наущающего, сын Иблиса. Это мнение не является верным. Почему? Потому что не подтверждается доводом. Фаль васвас о шайтан. Значит, мы поняли то, что васвас это шайтан. Вакаджати муслим мин хадис ибн Мас'уд. Приходит у имама Муслима со слов ибн Мас'уда, который сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: «Ма минкум мин ахад илля вакад уккиля биhi каринуху мин аль-джин». Нет среди вас ни одного, кроме как вместе с ним есть его карин, есть его постоянно сопровождающий из джиннов. Калю ва ияка я Расулуллах. И тогда сподвижники сказали: и к тебе прикреплен такой же джин, о посланник Аллаха. Он сказал: ва ияй, илля анналлаха анани алей фа аслам, фала ямурни илля бихайр. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: да, и ко мне также прикреплен джин, но Всевышний Аллах Субхану ва Тааля помог мне тем, что мой джин принял ислам и не приказывает мне ничего, кроме блага. Здесь вот слово «фааслам» произошло у ученых разногласий. Что значит «фааслам»? Первые сказали, имеется в виду: и этот джин мой принял ислам и приказывает мне только благо. И некоторые из ученых сказали, под словом «фааслам» имеется в виду: и я спасся от него. То есть я оказался в защите от него. То есть они сказали, этот хадис не означает того, что джин пророка, саллаллаху алейхи вассаляма, принял ислам. Но означает то, что хоть он и не принял ислам, но пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, был в защите, был в спасении от кого? От этого его джинна. И этот джин не побуждал его ни к чему, кроме блага, то есть не мог его побуждать к чему-либо дурному. Два мнения у обладателей знаний. И более верным кажется мнение первое, потому что здесь именно имеется в виду фааслама, то есть он, шайтан, принял ислам. Не означает я спасся, а означает он принял ислам. Вот и муслим айдан ан Аиша радиаллаху анха. И также приходит у имама Муслима со слов Аиша радиаллаху анха: анна Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалям хараджа мин индиха лейла. Потому что однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вышел из ее дома ночью. Аиша радиаллаху анха говорит: я заревновал его. То есть куда это он пошел ночью? Может быть, пошел к другой из своих жен. Фаджа фараа ма асна. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, вернулся и увидел то, что я делаю. То есть увидел то, что я ревную, может быть, одеваюсь за ним и так далее. Фака малики Аиша агирти. И тогда он сказал: что с тобой, Аиша, заревновала? Факульту ва мали ла юга мисли аля мисли. Она сказала: почему бы подобный мне не ревновать к подобному тебе? То есть я заслуживаю того, чтобы ревновать такого, как ты. Факада Расулуллах, саллаллаху алейхи вассалям. И тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: акаджаки шайтануки. Неужели к тебе пришел твой шайтан? То есть начал тебе делать наущение и говорить о том, что я пошел к какой-то другой жене. Калят я Расулуллах, алама я шайтан. И тогда Аиша радиаллаху анха сказала: о посланник Аллаха, а что, разве со мной есть шайтан? Каля нам. И тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: да. Культу ама кулли инсан. И тогда Аиша сказала: и так скажем человеком. Каля нам. И он сказал: да. Культу амака я Расулуллах. И тогда он сказал: и с тобой тоже, о посланник Аллаха, есть шайтан. Каля нам. Валякин Rabbi а'анани алей хатта аслам. Да, но мой Господь помог мне относительно него, и он принял ислам. Или и я спасся от его зла. Видишь, опять берется из этого хадиса то, что с пророком, саллаллаху алейхи вассалям, тоже есть джин, который был неоступен с пророком, саллаллаху алейхи вассалям, но Всевышний Аллах Субхану ва Тааля помог пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и этот его джин либо принял ислам и научал его только к благу, либо же пророк, саллаллаху алейхи вассалям, спасся от него благодаря помощи Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, и этот джин не мог приказывать ему ничего, кроме блага. Падаллю хадисан аля анна кулля инсан кад уккиля биhi каринуху мин аш-шаятин. Говорит эти два хадиса, хадис Ибн Мас'уда, а также хадис Аиша радиаллаху анхума, и оба они приходят у имама Муслима. Оба этих хадиса указывают на то, что с каждым человеком есть шайтан, который прикреплен к нему.
فَلِذَا أُمِرْنَا بِالِاسْتِعَاذِ بِاللَّهِ مِنْ شَرِّهِمْ. Поэтому нам приказано искать прибежище у Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля от зла этих шайтанов. وَالْقَوْلُ بِأَنَّ الشَّيْطَانَ إِذَا غَفِلَ الْعَبْدُ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ وَسْوَسَ وَإِذَا ذَكَرَ رَبَّهُ خَنَسَ ثبت عن ابن Аббас ва Муджахид ва Катада ва Ибн Зейд. Теперь переходим на разбор следующего вопроса. Что значит мин шаррил васвас аль-ханнас? От зла научающего аль-ханнас. Что значит ханнас? То есть отступающий. Как понять? От зла научающего отступающего. Смотри, первое мнение относительно этого сказали, то есть, когда человек находится в забвении, шайтан приходит к нему и начинает наущать его, то есть становится кем? Наущающим. А если человек вспоминает о Всевышнем Аллахе Субхану ва Тааля и начинает его поминать, то шайтан ханаса сразу отступает. Это мнение пришло в установленной форме от Ибн Аббаса, а также от Муджахида, от Катады, от Ибн Зейд. И это мнение подтверждается тем, что пришло у имама Аль-Бухари, а также имама Муслима со слова Абу Гурейры о том, что пророк саллаллаху алейхи сказал: «Инна шайтана ида сами ан-нида бис-сала ахала ва лаху дурат хатта ла ясма саута». Говорит, поистине, когда дается азан, то шайтан убегает с этого места со звуком. То есть, выпуская кишечные газы со звуком, для чего убегает с этого места? Для того, чтобы не слышать звук азана. То есть, не может слышать голос муаззина и не может терпеть слова азана. Смотри, а когда муаззин умолкает, перестает произносить азан, он тут же возвращается и опять принимается за свою. Опять начинает наущать в сердцах людей. Говорит, и то же самое, когда он слышит икаму, сразу уходит для того, чтобы не слышать голос или звук икамы. А если муаззин опять прекращает, то есть умолкает и перестает произносить икаму, он вновь возвращается и вновь начинает наущать в сердца людей. И в одном из риваятов у Бухари и Муслима приходит, и он возвращается после икамы и начинает наущать в сердца людей, так что человек находится в своем намазе, а потом опоминается в нем и не может вспомнить, сколько ракатов он прочитал. 2 ли прочитал, 3 ли прочитал, или 4 и тому подобное. Аллах Азза ва Джалля якуль, и Всевышний Аллах Субхану ва Тааля также говорит: «Инна аллазина тақау, ида массахум таифум мин аш-шайтан, тазаккару, фаидахум мубсирун». То есть, те, которые являются богобоязненными, то есть остерегаются гнева Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля и его наказания, ида массахум таифум мин аш-шайтан, если касается их что-либо из наваждений и наущений шайтана, тазаккару, они тут же опоминаются, фаидахум мубсирун, то есть прозревают, начинают видеть и трезвеют от того забвения, в котором они находились. Значит, что мы поняли? Первое мнение относительно того, что означает аль-васвас аль-ханнас в этом аяте, имеется в виду аль-васвас наущающий, аль-ханнас отступающий. Как понять наущающий, отступающий? То есть, когда человек находится в забвении, шайтан подходит к нему и начинает наущать и бросать ему в сердце различные мысли и различные представления, образы и так далее. Если же человек возвращается к поминанию своего Господа, вспоминает о Всевышнем Аллахе Субхану ва Тааля и выходит из своего забвения, то шайтан тут же отступает и не имеет власти над человеком. Это подтверждается хадисом у Бухари и Муслима со слов Абу Гурейры. И также это подтверждается хадисом, который приходит у Абу Я'ля, а также у Абу Нуайма в книге Аль-Хилья, а также у Аль-Байхақи, его Шу'аб аль-Иман, со слов Анаса радийаллаху ан, анна Набия саллаллаху алейхи ва саллям, о том, что пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Инна шайтану вади'ун хатмаху аля кальби ибни Адам». Поясни, шайтан накладывает свой хобот на сердце сына Адама. Говорит: если сын Адама начинает поминать Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, то шайтан отступает. Если же человек забывается и впадает в забвение, то он проглатывает своим хоботом сердце человека и начинает васвас, и начинает наущать ему в его сердце. Но этот хадис является слабым. То есть, если бы этот хадис был достоверным, то смысл этого аята был бы однозначен. То, что в этом аяте имеется в виду наущающий, когда человек находится в забвении, и отступающий, когда человек вспоминает о Всевышнем Аллахе Субхану ва Тааля и начинает его поминать. Но этот хадис является каким? Является слабым. Говорит Хафиз ибн Касир о нем гариб. Ибн Касир сказал об этом хадисе, то, что он является гариб, то есть слабым. И Аль-Хайсами в его Маджму ас-Заваид сказал, то, что в иснаде этого сообщения Ади ибн Аби Умара, который является слабым передатчиком. Говорит шейх Баджамаль, в этом иснаде также Зияд ан-Намари, который тоже является слабым, исходя из того, что о нем сказано в книге Ат-Такриб ат-Тахдиб ибн Хаджар. Говорит: «Валь-хадис да'афа валь-хафиз фил-фатх». И этот хадис называл слабым также Хафиз ибн Хаджар в его книге Фатхуль-Бари. Поэтому, исходя из того, что этот хадис Анаса ибн Малика, который приходит, как мы сказали, у Абу Я'ля, а также у Абу Нуайма, является слабым, из-за этого произошло разногласие среди ученых, что означает слово аль-васвас аль-ханнас. Теперь, «Вакиля хуа шайтан я'муру линсан бимасиятилля, фаиза ата'аху ханас руя ан ибн Аббас». Смотри,
И второе мнение относительно этого аята. Сказали аль-васвас аль-ханнас, наущающий, отступающий, то есть шайтан приходит к человеку и начинает наущать его всякими дурными мыслями, и если человек подчиняется ему, то есть кому? Шайтану, и поддается на его наущение, то шайтан уходит от него, к другому человеку. Почему? Потому что все, он свое дело относительно этого человека сделал. Разница есть между вторым мнением и первым? Есть. Первое мнение говорит, шайтан приходит и начинает наущать человеку, если тот находится в забвении. Если же тот начинает подчиняться Аллаху и вспоминает об Аллахе, то шайтан тут же уходит. А второе мнение немного наоборот. Говорит, шайтан приходит и начинает наущать человеку в его сердце, и если человек подчиняется кому наоборот? Шайтану, и поддается его наущениям, то шайтан уходит. Шайтан уходит, почему? Потому что он сделал свое дело, ему больше делать нечего здесь. Он переходит к другой личности. Вакил аль-ханнас ар-раджа. Теперь есть третье мнение. Некоторых из ученых, которые сказали, что аль-ханнас, то есть ар-раджа. Раджа постоянно возвращающийся. Как понять? Смотри, приверженцы первых двух мнений сказали, что аль-ханнас, то есть уходящий. Тот, который научает в сердцах людей и уходит. Почему он уходит? Разногласие. Кто-то сказал, потому что он вспоминает об Аллахе, а кто-то сказал наоборот, потому что он поддается наваждению от шайтана. Другое мнение теперь третье. Люди сказали, некоторые из муфассиров, аль-ханнас, то есть ар-раджа, который постоянно возвращается. Фао его свису марра ва язхар, сумма яхнас айярджи. То есть он приходит постоянно приходит, научает и уходит. Постоянно приходит, научает и уходит. Приходит, научает и уходит. Это имеется в виду аль-ханнас. То есть приверженцы третьего мнения чем отличаются от первого и второго мнения? Тем, что они не указывают на то, почему он уходит. Из-за того, что человек подчинился Аллаху, или наоборот из-за того, что подчинился шайтану. Но просто говорят то, что шайтан так поступает. То есть постоянно приходит и уходит. Не потому, что человек подчинился или не подчинился. Но его природа такова, что он ар-раджа, ханнас, то есть постоянно возвращающийся. Уходит, приходит, уходит, приходит. Руя ан ибн Аббас. Это мнение передается от Ибн Аббаса, но с неустановленным иснадом. Говорит, говорит шейх Ваджаммаль, но первые два мнения более сильны, нежели третье. То есть слово о том, что слово ханаса означает захаба, уходит, отступает, это, говорит, мнение является более верным. Для каули Тааля, потому что Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сказал, «Фала уqсиму бил хуннас», но нет, я клянусь отступающими планетами. «Хьяни ан-нуджум лихтифаиха ба'да зухуриха». То есть имеется в виду отступающими звездами, в том смысле, что они перестают виднеться на небосклоне после того, как выходит солнце, или после того, как светает, становится светло. Знаешь, что у нас получилось? Приверженцы первых двух мнений говорят аль-ханнас, то есть отступающий, уходящий. А приверженцы мнения третьего сказали ханнас, то есть раджа, постоянно возвращающийся. То есть не уходящий, а какой? Уходящий и приходящий. Уходящий и приходящий. Говорит шейх Ваджаммаль, более верным являются первые два мнения. То, что под ханнас имеется в виду именно уходящий. Но отсюда понимается то, что он возвращается. То есть нет такого, что шайтан ушел один раз и больше никогда не приходит. Поэтому, с точки зрения арабского языка, первые два мнения являются более верными, что само по себе слово ханнас имеется в виду уходящий. Но третье мнение является неверным с точки зрения действительности, в том смысле, что шайтан, когда бы он не ушел, он обязательно вернется. Когда бы он не ушел, обязательно придет. И так далее. Говорит, وقيل الوسواس الخناس أنه وسواس خناس هذه صفته فهو إن وسوس بطاعته ومعصيته الله فأطيع خنس وإن لم يطيع وذكر العبد ربه خنس أيضا. Теперь смотри, теперь есть четвертое мнение. То, что аль-васвас аль-ханнас означает постоянное свойство шайтана. Смотри, в том смысле, что если шайтан приходит к человеку и научает его подчиниться ему, то есть шайтану, и ослушаться Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, и если человек подчинится шайтану в этом, ханаса, то шайтан уходит. И то же самое, если человек не подчинится шайтану, но будет поминать своего Господа, вспомнит о Всевышнем Аллахе Субхану ва Тааля и прозреет, протрезвеет, то все равно шайтан уходит. Почему? Потому что васвас ханнас это постоянное свойство шайтана, который научает и уходит. То есть вот это вот мнение четвертое похоже на какое мнение? На третье, которое сказали ханнас, то есть раджа, постоянно возвращающийся. Но чем отличается четвертое от третьего? То, что приверженцы четвертого не говорят ханнас постоянно возвращающийся, но говорят ханнас отступающий. Но из чего берется то, что он постоянно возвращается? Слово свас. То есть он не только отступающий, но и научающий. Отсюда берется то, что он и научает, и отступает. И научает, и отступает. Но чтобы научать, нужно вернуться после того, как отступил. Правильно или нет? Правильно. Значит, приверженцы четвертого мнения говорят, что васвас ханнас это два постоянных свойства шайтана. Он постоянно научает, без разницы, подчиняется ему человек или не подчиняется, одолел он человека или не одолел, достиг он своей цели или не достиг. И постоянно отступает. То же самое без разницы. Достиг он своей цели или не достиг. Он в любом случае приходит, научает и уходит. Приходит, научает и уходит. Без разницы, достиг он своей цели или не достиг. Таково его постоянное свойство. Значит, вот это вот четвертое мнение в действительности объединяет между собой первые два мнения. Почему? Потому что приверженцы первого мнения говорят, шайтан отступает
наступает, если человек не подчиняется ему и поминает Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. А приверженцы второго мнения говорят, шайтан наступает, наоборот, если человек подчиняется шайтану и не поминает Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, но остается в забвении. А приверженцы четвертого мнения говорят, он отступает в любом случае. То есть они как бы сказали, приверженцы первого и второго мнения являются правыми. Их мнение у обоих является верным. Говорит, «Фаали сыфатуху васваз ан-Нас». Почему? Потому что это его постоянное свойство. То, что он постоянно научает, постоянно отступает. «Уахтияр ибн Джарир». Смотри, и это, говорит, мнение выбрал ибн Джарир ат-Табари. «Вахуа джамун хасан, ма лам язвуд аль-марфу». Говорит шейх Баджаммаль, и это действительно хорошее объединение первых двух мнений. Если не является достоверным хадис ан-Наса ибн Малика, о котором мы говорили выше. Хадис ан-Наса ибн Малика, о котором мы говорили, то, что шайтан накладывает свой хобот на сердце человека и проглатывает его, начинает наущать в это сердце, если человек остается в забвении. Мы сказали, этот хадис не является достоверным. Поэтому вот это вот четвертое мнение является, говорит шейх Баджаммаль, довольно прекрасным. То есть объединяет в себе первые два сильных мнения. Вахаджафи сахаим приходит, говорит, у имама Аль-Бухари, а также имама Муслима, ан София, зауджин наби, саллаллаху алейхи вассалям, калят, от Софии, жены пророка, саллаллаху алейхи вассалям, которая сказала, канна набию, саллаллаху алейхи вассалям, атакифан, фаатейтуху азураху лейлан, фахаддасту. Однажды, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, совершал атикаф, то есть постоянно неотлучное пребывание в мечети, то есть в месяц Рамадан, я пришла к нему для того, чтобы навестить его ночью, то есть в ночное время, фахаддасту, и мы говорили, то есть разговаривали, беседовали. Сумма култу лианкалиба, факама ма'ия лиатлибани. Говорит, затем я встала для того, чтобы вернуться домой, и пророк, саллаллаху алейхи вассалям, встал, чтобы проводить меня. Почему пророк, саллаллаху алейхи вассалям, встал, чтобы проводить? Потому что было ночное время. То есть опасно отпускать женщину одну в ночное время. И не только в опасности дело, но также и женщине является чем? Более удобным, когда ее кто-то провожает. Потому что, возможно, постигнет страх, возможно, появятся собаки на дороге или что-либо из опасных животных, как скорпион, змея и так далее. Вакана маскануха фидари Усама ибн Зейд. Говорит передатчик этого хадиса, и она жила в доме Усама ибн Зейда. Не имеется в виду то, что она жила вместе с Усамой ибн Зейда или именно в его доме. Имеется в виду, что жила в этом доме София, и это был ее дом, радиаллаху анха. Но когда она скончалась, или после этого, Усама ибн Зейд выкупил этот дом и стал жить в нем. То есть передача хадиса рассказывает своим ученикам, или тем, кому он рассказывает этот хадис, исходя из современности. Говорит, вот этот дом же есть, Усама ибн Зейда? Да. Вот в этом доме жила София. Не имеется в виду, что она жила вместе с Усамой ибн Зейдом в одно время. Говорит, «Фамарра раджулян мин ансар, фаламма рааян набия, саллаллаху алейхи вассалям, асраа». Говорит, и когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, шел со своей женой Софией, мимо него проходили двое из ансаров, двое мужчин из ансаров, и когда они увидели пророка, саллаллаху алейхи вассалям, то прибавили в ходе, то есть чтобы не мешать пророку, саллаллаху алейхи вассалям, идти с его супругой. Факаля набию, саллаллаху алейхи вассалям, и тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, аля рисликума, подождите, не торопитесь, инна София бинт Хуей, это же София бинт Хуей, это моя жена. Факаля субхану я расулилlah. И тогда они сказали, преславен Аллах, о посланник Аллаха. То есть, неужели мы про тебя подумаем плохо, что ты идешь к какой-то посторонней женщине? Факали тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, инна шайтана яджри мина инсан мажраддам. Шайтан поясни передвигается в человеке, подобно тому, как передвигается кровь. Вайня хашиту ан яхзифа фи кулюбикума шарран авакаля ши'ан. И я испугался, что шайтан может забросить в ваши сердца какое-либо зло или что-либо, то есть что-либо дурное, что-либо плохое из мыслей про меня. А как известно, дурная мысль о пророке, саллаллаху алейхи вассалям, является чем? Является неверием. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, высказал им свое оправдание, то есть указал им на то, что это не является, эта женщина не посторонняя женщина, но его жена. Для чего привел шейх Баджаммаль этот хадис? Для того, чтобы указать на то, что шайтан передвигается в человеке с кровью или подобно крови и постоянно приходит, отступает, постоянно приходит и отступает. Говорит, аллази ювасвису фи судурин нас миналь джиннати ван нас. Всевышний Аллах Субхану ва Тааля далее в этой суре говорит, а кто такой васвас ан-Нас? Это тот, который наущает в сердцах или в грудях людей миналь джиннати ван нас, и бывает из джиннов и людей, и наущает как в сердцах джиннов и людей. Сейчас придет разногласие относительно этого аята. Говорит, ая шайтан хуа аль-васвас аль-ханнас. То есть шайтан, он есть аль-васвас аль-ханнас, который постоянно наущает и вместе с этим отступает. Аллази ювасвису фи судурин нас сава миналь джин ау инс, который наущает в грудях нас. Без разницы, кто относится здесь к слову нас, будь то люди или джинны. То есть шайтан джин наущает как в сердцах людей, так и в сердцах джиннов. То есть не нужно думать, что научение постигает только людей, но научение постигает также джиннов. Говорит, «Хада аля ан-Нас ма'хуз мин ан-Навас». Это если мы скажем, что слово «нас» в этом аяте берется от слова «навас», то есть передвижение. «Кама тақаддама аль-харака фаядхулю фи аль-джин, ва юаидуху аль-ая ба'да». Говорит, как мы говорили раньше, слово «навас» означает движение и переворачивание, и под словом «нас» может подразумеваться не люди именно, а кто вообще любые творения, которые могут передвигаться.
Поэтому говорит, что сюда подпадают также джинны. Говорит, и это подтверждается аятом, который приходит дальше, где Всевышний говорит: «Миналь джиннати ван нас», из джиннов и людей. Уахтияр ибн Джарир. И это мнение выбрал Ибн Джарир ат-Табари. Значит, первое мнение относительно этого аята касается чего или заключается в чем? Я ищу прибежище у Всевышнего Аллаха, у Господа людей от зла васваса ан-Наса, то есть от зла шайтана, который научает и отступает, аллади васвису фи судурин нас, который научает в сердцах нас. А кто такие нас? Миналь джиннати ван нас. То есть в сердцах как джиннов, так и людей. Это первое мнение. Вакиля инналь мурад биль васвас аль-ханнас ма яхсулю лил инсан мин хадифин нас. Теперь второе мнение. То, что под васвас аль-ханнас имеется в виду те мысли, которые есть в сердце человека. Те мысли, которые возникают в сердцах людей. Камафи сахих, как это пришло у имама Бухари, а также у имама Муслима, со слова Абу Хурайры, который сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: «Инна Аллаха таджаваза ли уммати ма хаддасат бихи анфусаха ма лам та'амаль ау татакаллам». Поистине Всевышний Аллах субхану ва тааля простил моей общине то, что происходит из мыслей в ее сердцах, пока они не выскажут эти мысли или пока не совершат действия согласно им. В фиривае Бухари, а в риваяте у имама Бухари приходит: «Амма васвасат ау хаддасат би анфусаха». Всевышний Аллах субхану ва тааля простил моей общине то, что происходит в их сердцах из наущения, или то, что приходит в их сердцах из мыслей. Значит, что получилось? То, что аль-васвас аль-ханнас – это в своей основе сами по себе мысли и образы и представления, которые происходят в человеке. Значит, мин шарри аль-васвас аль-ханнас. Я ищу прибежище у Всевышнего Аллаха субхану ва тааля от зла наущений, которые есть в сердцах. Аллади васвису фи судурин нас, которые, то есть эти наущения, приходят в сердца людей, то есть наущаются как бы в сердцах людей. Миналь джиннати ван нас, как в сердцах джиннов, так и в сердцах людей. Это второе мнение. Вакиля, значит, второе мнение возвращается к чему? К предыдущему аяту. Слову мин шарри аль-васвас аль-ханнас. Некоторые ученые сказали, аль-васвас аль-ханнас в данном случае имеется в виду сами мысли, сами вот эти вот наущения и наваждения. Вакиль, теперь следующее, третье мнение. Инна аль-васвас кад якун миналь джин ва кад якун миналь инс. То, что аль-васвас, то есть тот, кто наущает, бывает как из джиннов, так и из людей. Ля малавна шайтан яздуку алейхима иза бта'ада анил хак. Потому что как люди, так и джинны могут называться шайтанами в шариате, если они удаляются от истины. Смотри. Третье мнение чем отличается от первого? Коренным образом отличается. Первое мнение говорит: «Аллади васвису фи судурин нас», я ищу прибежище у Господа людей от васваса ханнаса, от шайтана, который является наущающим, отступающим, который наущает фи судурин нас, в грудях людей, миналь джиннати ван нас, как в грудях джиннов, так и в грудях людей. А третье мнение говорит: «Аллади васвису фи судурин нас», от того, кто наущает в сердцах людей, миналь джиннати ван нас, и он, то есть аль-васвас аль-ханнас, наущающий, отступающий, бывает как из джиннов, так и из людей. То есть разница есть? Есть. То есть в первом случае имеется в виду то, что шайтан бывает из джиннов, и он наущает как в сердца людей, так и в сердца джиннов. А третье мнение говорит, то есть то, что шайтан, который наущает в сердцах людей, бывает как из людей, так и из джиннов. Говорит, Аллах Та'аля сказал Всевышний: «Ваказалика джа'альна ликулли набиин адуван шаятин аль-инс валь джин». И так мы определили или установили для каждого пророка врага из шайтанов, которые бывают из джиннов и людей. Юхи ба'духум иля ба'д зухруф аль-каули гурура. Они внушают друг другу красивые слова обольщения. Значит, что у нас получилось в этом аяте в суре Ан-Нас? Всевышний Аллах Субхану ва Тааля указывает на то, что у каждого пророка были враги шайтаны. Шаятин аль-инс валь джин. Шайтаны люди и шайтаны джинны. Из этого аята что берется? То, что словом шайтан в шариате обозначается иногда не только джин, но может обозначаться и человек, если он отдалился от истины. Получается то, что в этом аяте, если мы возьмем третье мнение, смысл его получается такой: «Аллади васвису фи судурин нас», я прибегаю за прибежищем от васваса ханнаса, который наущает в грудях людей, и он, этот васвас ханнас, бывает как из джиннов, так и из людей. Так, что касается джиннов, понятно, как он наущает и как он отступает. Что касается людей, как люди наущают и отступают. Люди так же, как джинны, подходят и наущают различные дурные мысли. Но шайтана мы не видим и не замечаем, а человека мы видим и замечаем. Но его услуг, то есть его манера наущения, тоже является какой скрытой. То есть так, что человек не замечает то, что ему наущали, ушли. То есть он поддается, как бы остается в чем забвении. Видишь, илля анна васвасат аль-джинни хафия. Видишь, говорит, разница между джинном и людьми в их научении в чем? В том, что научение джинна является скрытым. В том смысле, что мы не видим джинна. Васвасат аль-инси джалия. А научение человека явное. То есть в том смысле, что мы видим человека. Человек не может научать, не находясь близко. Говорит, лякин услугу ахафи яхуду билуб билгафиль аль-джахиль. Но, говорит, вместе с этим манера научения человека тоже является какой скрытой. Так что человек даже не понимает, даже не замечает то, что ему научали различные дурные мысли в сердце.
То есть зачастую человек приходит к тебе в качестве друга и в качестве советчика, советует тебе дурные мысли, и ты даже не замечаешь, что он учит тебя дурному или советует тебе дурное. Советует тебе то, результатом чего станет вред тебе. И ты ему поддаешься. Видишь, говорит, потому что ты не замечаешь его наущения. Вместе с тем, что человек перед тобой явно стоит, не как джин, которого ты не видишь. Говорит, от Катада, это мнение, то есть мнение третье, передается от Катады и от Хасана аль-Басри, но с неустановленными иснадами. Вабии якуль мукатиль. Но это мнение установлено от кого? От мукатиля. Думаю, понятно. Разница между третьим мнением и первым. Вакиля ибн каулю мин аль-джинна мубайина ли каули аль-васвас. Теперь смотри, есть еще четвертое мнение, тоже которое является каким интересным. Некоторые сказали мин аль-джинна является разъяснением слова аль-васвас. Ай анна хада аль-васвас мин аль-джин. Смотри, то есть то, что этот васвас, васвас ханнас, является из кого? Из джиннов. ан-Нас ма'туф аля каули мин шарри аль-васвас аль-ханнас. А слово ан-Нас возвращается вообще к чему? Возвращается к предыдущему аяту. Мин шарри аль-васвас аль-ханнас. Как это понять? Смысл этого следующий. Куль а'узу би раббин нас мин шарри аль-васвас алладзи миналь джин ва мин шарри ан-Нас. Закару аль-Куртуби. Смотри, как получилось. То есть, получается смысл этих аятов следующий. Скажи, куль а'узу би раббин нас маликин нас илахин нас. Скажи, я ищу прибежище у Господа людей, властелина людей, царя людей. Мин шарри аль-васвас, от зла васваса ханнаса алладзи васвису фи судури нас миналь джин, который научает в сердцах людей миналь джин. Его бывает из джиннов. Вот это вот васвас ханнас. Ан-Нас, и от людей. В том смысле, что и от зла людей. Еще раз, это мнение упомянул кто? Аль-Куртуби. Еще раз, я ищу прибежище у Господа людей, царя людей, Бога людей, от чего? Мишариль васвасил ханнас. От зла васваса ханнаса. Который что делает? Который научает в грудях людей миналь джин. И бывает из джиннов. А вот последнее слово ан-Нас, то есть мин шарри нас тоже. И я тоже прибегаю за защиту Господа людей, царя людей, Бога людей, от зла людей. Значит, от чего получается, исходя из четвертого мнения, человек прибегает за защитой ко Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля? От зла джиннов, которые бывают васвас ханнас и научают в сердцах людей, и от зла людей. То есть не обязательно, которые научают или что-либо делать. Нет, просто от зла людей в общем. Значит, слово «нас», самое последнее в этой суре, миналь джиннати ван-Нас, возвращается к предыдущему, от зла. То есть приписано к предыдущему аяту, как бы стоит отдельно. Говорит, «Валлади язгар Аллаху алам», что же касается верного мнения из всех этих четырех мнений, то верным кажется мнение о том, одному Аллаху известно, «Анна ибкаль ая аля умум хадиль маани куллиха акраб». То, что самым правильным мнением из всех этих четырех мнений являются все эти четыре мнения. То, что все эти четыре мнения являются верными. «Далалатан аля балагати аль-Кур'ан ва сиати маани», как указание на красноречие Корана и широту его смыслов. И действительно так, Всевышний Аллах Субхану ва Тааля выражает одним аятом несколько сразу смыслов. Это из красноречия Корана. То, что один аят может выражать и эту мысль, и эту мысль, и эту мысль. Вместе с тем, что они друг другу не противоречат. Действительно, противоречат эти мнения друг другу или нет? Нет, они друг другу не противоречат, в том смысле, что могут быть истинными и правдивыми все. В действительности, все могут быть правдивыми одновременно. Значит, верным мнением относительно этих последних аятов «Алладзи васвису фи судури ан-Нас миналь джиннати ван-Нас» является то, что все эти четыре мнения относительно него являются верными. Говорит, «Фал-аят хазихи ма'аль адилля аль-ухра тадуллю аля анна шайтан васвису фи судури аль-джин валь-инс». Значит, что это за четыре мнения получилось? Первое мнение то, что шайтан научает в грудях как людей, так и джиннов. И то, что вот этот вот научатель может быть со своей стороны как из джиннов, так и из людей. И то, что под васваса, под научением может подразумеваться хадис ан-Нафс, мысли и различные образы и предположения и тому подобное, которые могут возникать в сердцах людей. Это третье. И то, что необходимо прибегать за Всевышним Аллахом Субхану ва Тааля к его защите от зла джиннов, которые научают в сердцах людей, и от зла людей в общем, тоже является требуемым и берущимся из этой суры. Аллаху алям. И одному Аллаху известно лучше. На этом, по милости Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, завершилась эта сура ан-Нас, а больше этого завершилось изучение нами нашей этой книги и всех сур 30-го джуза. И все это по милости Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, и хвала Ему одному, который облегчил нам это великое дело. И прошу Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, чтобы Он дал нам пользу в том, что мы изучили, укрепил для нас наше знание относительно этих сур, помог нам в дальнейшем изучать также остальные суры Корана и понять их смысл в широком и глубоком смысле, и принес пользу этими уроками каждому, кто имел к ним хоть какое-либо отношение. Чтобы это знание стало полезным для нас и доводом за нас, как в этой жизни, так и в следующей, и чтобы Всевышний сделал так, что эти знания применялись нами в жизни и не остались лишь в книге, и не остались лишь на записи. Субханак Аллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илляха илля ант, астагфируллаха ва атубу илейх.